Здорово всем, дорогие друзья, вы на канале SVR Dreams. Меня зовут Саня. Сегодня поездка по трамвайному маршруту номер 2. Вот конечный детский центр, на котором сейчас нахожусь, до конечной остановки школы номер 36. Прокатимся мы с вами на вот этой замечательной Татаре Т6 Б5 с бортовым номером 2840. Надеюсь, она будет с информатором, потому что если она будет без информатора, это будет очень весело. Потому что двойку я не очень хорошо знаю. Но ничего, в принципе, поехали. Отлично, еще есть окошко процесса. Сегодня нет информатора, поэтому я буду дублировать его. Следующая Краснознаменская. Краснознаменская. Следующая остановка — улица имени маршала Рокоссовского.
улица имени маршала Рокоссовского. Следующая остановка — областная больница. Двойка вся не изменяет своим традициям. Как и 8 лет назад, это самый популярный трамвайный маршрут Волгограда, не считая скоростной. Областная больница. Вообще он объявляет, но очень тихо. 30-я поликлиника следующая, да? Не, 30-я поликлиника. Да. Доезжайте до конечной, школы номер 36, и немного назад вернуться. Спасибо. Следующая остановка — завод Ахтуба. Завод Ахтуба.
Следующая остановка школа номер 82. Школа номер 82. Следующая остановка улица Раздольная. Остановка улица Раздольная. Следующая остановка конечная, школа номер 36. Остановка школа номер 36. Конечная. Это был поезд по трамвайному маршруту номер 2 от детского центра до 36.
школы. Вагон Татра Т3, ой, Татра Т3М или же Т6Б5 с бортовым номером 2840. А меня зовут Саня. Всем спасибо за просмотр. Все свободны.